У той тети есть жвачка, я тоже хочу. Слышь, дай моему ребенку жвачку. С чего вы взяли, что она у меня есть? Я видела, что ты надувала пузырь. И чё? Это была последняя. Чё ты врешь? Просто жадничаешь, жвачку для ребеночка. Да, жадина, говядина. Какой ужас! Я не хочу быть жадиной. Вы меня раскусили. Девочка, давай руку, я дам тебе жвачку. Ты чё наделала? Совсем что ли? Я просто не хотела быть жадиной. Вот и поделилась с вами последней жвачкой.